Напомним, в марте этого года Николай Томенко во время визита в наш город по приглашению народных депутатов Украины Сергея Валентирова и Александра Пономарева обсудил с ними и городскими властями возможность участия Бердянска в проекте «Семь чудес Украины». А в июне Бердянск вошел в число 21 города-финалиста, отобранного для участия в акции «Исторические города и местечки». Это уже пятый этап, стартовавшего в 2007 году Всеукраинского медиапроекта ⁇ Семь чудес Украины ⁇ инициатором и организатором которого является фонд Николая Томенко ⁇ Ридна Краина ⁇ По словам экспертов, отобрать финалистов было непросто, поскольку в Украине насчитывается более 400 городов и поселков с богатой историей и уникальными достопримечательностями. От каждой области отобрали лишь один город. Так що Бердянськ представляє весь Запорозький край? Бердянськ стає такою сворідною столицею цієї території, точка зору відпочинку, коли українці думають ті, що звикли їздить в Крим ще куди, де в Україні можна було відпочити, якби Бердянськ. На, на мою думку, особенно в рік год, серйозним чином. серьезным Поэтому наше задание с одного боку и, и показать место как он развивается, показать его историю и вот какую дополнительную миссию, яку у нас взял Бердян. Каждую неделю члены экспертной группы вместе с журналистами посещают один из городов, чтобы ознакомиться с туристической презентацией финалистов акции. Бердянские власти, историки, музейщики и местные журналисты в свою очередь постарались показать гостям, что не морем единым интересен наш город. Нашу презентацию є те, что мы хотим показать вам місто Бердянск не только как курортное место, а как як, историческое як место с містецькими памятками. Знакомство с городом началось с музея его истории. Экскурсия увлекла не только гостей. Заместители мэра на несколько минут сами забыли о насущных заботах и погрузились в атмосферу позапрошлого века, когда на берегах Бердянского залива возник уездный город, ставший жемчужиной при Азовье. Как позже признался Николай Томенко, по его мнению, музей истории города Бердянска – один из лучших во всем регионе. Такое количество подлинных экспонатов – большая редкость для провинциальных музеев. Сам политик настолько проникся исторической атмосферой нашего города, что прямо во время экскурсии принялся постить исторические объекты Бердянска на своей странице в Facebook. Ему... К слову, первый корпус Бердянского педуниверситета, здание бывшей Бердянской мужской гимназии, пока единственный в нашем городе памятник истории национального значения. Своими очертаниями средневекового замка он напомнил гостям другую архитектурную жемчужину Украины – Черновицкий университет, бывшую резиденцию буковинских митрополитов. В БГПУ Николай Томенко и его коллегу Михаила Поживанова встретили уже как старых друзей. <силит> <силит> Экспертам и журналистам показали учебную археологическую лабораторию педуниверситета, музей истории БГПУ и фонд редкой книги. В стенах Альма матер собрана практически вся история нашего края с древнейших времен до наших дней. Рассказывая о старейшем учебном заведении Бердянского, ректор вуза Игорь Богданов не забывал рекламировать преимущество города-курорта и Азовского моря. У нас достаточно хорошо развитая инфраструктура. И по сравнению с теми местами, которые вы назвали, у нас померкованы Знакомство з городом продовжилось пішохідною екскурсією по Азовському проспекту. Несмотря на пістрящу курортну інфраструктуру, історія здесь на кожному шагу і даже під ногами. І ось ми бачимо макет маленького а, а, човна. Саме це макет того, того самого Язона, на якому і відправилася ця експедиція. Буфіку, яка була заявилася наша в, в Бердянського ще з того часу, коли була привезена до нас в Брянську з Італії, ти ще році. Даже морское побережье Азова дышит историей. К примеру, на западной окраине Бердянска расположен палеонтологический памятник природы, богатый ископаемыми останками доисторических животных, которые ученые называют музеем под открытым небом. В мире только три полных скелета южного, южных слонов. И один из них это наш приазовский слон. К тому же он самый крупный по размеру. Кроме морской прогулки по акватории залива, гостей ожидало катание на колесе обозрений, одном из самых больших в Украине. Так что журналисты имели возможность ознакомиться с панорамой города и с моря, и с высоты птичьего полета. Хорошего полета. Какого полета? Тихо, тихо. Все нормально, Оксана. Если не бегать, он хорошо. 60 метров он просто весит. Николай Томенко подчеркивает, что необходимо показать украинцам все преимущества отдыха в Бердянске, который, по его мнению, становится столицей семейного отдыха в Украине. Это особенно важно, поскольку во всем мире экономика туризма построена по целевому принципу. Бердянские власти и бизнес идут в правильном направлении, считает Николай Владимирович, развивая индустрию развлечений, оздоровления, историко-культурную сферу, способные обеспечить разносторонний отдых для всей семьи. У нас изменяется структура внутреннего туризма. Я думаю, що треба місту скористатися цією ситуацією і скористатися в хорошому сенсі, бо цей рік показує, що велика кількість відпочиваючих приїздить, туристів збільшується. Я думаю, що це нагода для міської влади, з якою ми співпрацюємо і стимулюємо їх активніше відроджувати інфраструктуру. Я думаю, що це в найближчий час місто можна зробити один із найсерйозніших серйозніших курортів. Не хочу казати альтернативу, але якби інший трошки погляд, не кримський а Бердянський і український погляд на відпочинок. Тобто, я думаю, що є всі можливості переконати тих людей, які раніше їздили в Україну, щоб вони спокійно приїжджали на Азовське море, спокійно приїжджали в Бердян. Для мене, як для організатора акції, коли ми позиціонуємо не тільки сім цікавих міст, а сім міст, де є історія, де є архітектура, де є визначні міста, це місто, де велика кількість музеїв. Кожан по-своему интекавывает. Большое впечатление на гостей произвел художественный музей имени Бродского. Они отметили современные подходы к работе музея. Мы сделали в qr коде картины для наших отдыхающих, вы видите. В открытый доступ дали фонды нашего музея и также детский уголок для семейного отдыха. Я бачу свои политичные вот фигуры и так далее. Но больше всего впечатлила коллекция. Журналисты то и дело переспрашивали, подлинники ли все это. Айвазовский, Репин, Саврасов, Серов, Поленов, Маковский, Месоедов, Верещагин, Кустодиев. Такому перечню имен позавидует столичный музей. Также есть работа французского художника Жана Кутуа Бургиньона. Кстати, эта работа относится к 17 столетию. Одна из старейших работ, которая хранится в нашем музее. Не меньшее впечатление оставило и другое полотно. Неизвестного художника, скорее всего, самоучки. Эта алтарная картина когда-то украшала Бердянскую лютеранскую кирху, выстроенную в 1903 году. Привез один молодой человек вечером поздно и сказал, что дед перед смертью завещал ему вернуть эту картину в Кирху, в Бердянске, да. Это была алтарная... нет, жил, а кадет жил от Он умер в Харькове, а этот молодой человек приехал из Донецка, но ну, это был его дед, и он сказал, обязательно вернуть эту картину сюда в Кирху. Она когда-то была в алтаре, но видите, как она пострадала, по-видимому, когда церковь закрывали, то кто-то. Эту картину решил спрятать быстренько и ну, где-то она лежала очень долгое время, пострадала. Здесь изображено снятие с креста. Сегодня святыня вернулась в храм и стала символом возрождения лютеранской общины и Кирхи, одного из памятников истории нашего города. Множество современных памятников Бердянска, известных на всю страну, увидели журналисты. Знаменитый Бердянский зоопарк подарил радость общения с братьями меньшими, а во второй по величине здравницы нашего города, санатории Арктика, испробовали действия лечебных грязей. Все это уже стало отличной и, заметьте, бесплатной рекламой нашему городу в сюжетах крупнейших телеканалов Украины. Я не могу прогнозировать 100%, но ну, объективно Бердянск один из лидеров и среди тех мест, которые имеют достаточно много мешанцы потрапят в категории в акции всем чудес Украины исторические места и местечко. 27 сентября в день туризма состоится объявление победителей акции после оглашения результатов оргкомитет берет на себя обязательство за свой счет в течение следующего года подготовить и выпустить о них фильмы а также изготовить разнообразную полиграфическую продукцию по итогам интернет-голосования Бердянск сегодня занимает девятую строку в рейтинге. И нам стоит приложить все усилия, чтобы оказаться в семерке лучших туристических городов Украины.